Вот так, в один момент, мы закроем глаза в последний раз. Понимаешь, все, за что мы держимся, деньги, вещи, статус, ничего не стоит. Все временно. И ты не знаешь, сколько тебе осталось. У нас нет второй жизни, нет варианта перепройти. Это не игра. Каждому человеку однажды нужно будет предстать перед Богом. А теперь честно, если бы ты знал, что через 2 минуты все закончится, что бы ты сделал? Стал бы ты молиться и просить прощения, или ты продолжал бы скроллить ТикТок? Пока ты дышишь, у тебя есть шанс. Ныне время благоприятное. Ныне день спасения. Не откладывай, покайся. Иисус ждет.